Так, ребят, всем привет. Новый день, новое видео. Перед поездкой, как я в предыдущем видео говорил, я собираюсь ехать на гранте в Сочи из Москвы. Пробег на машине 40 тысяч. Я решил глянуть передние колодки, скинуть скобу, посмотреть, в каком они состоянии. Колодки, направляющие, пыльники. Сейчас буду этим заниматься. Что для замены колодок нужно? Это утапливать цилиндр, специально блуда. Вот такую я купил. Можно сделать самому, конечно. Но ни сварки, ни болгарки, ни хрена нет. Пока. Ключ на 13, ключ на 17. Кстати, вот я, смотрите-ка. 17 нужен не такой ключ, а вот такой. Где он тут? Вот он, рожковый, чтобы поддерживать гайку, когда вы будете откручивать крепление скобы. С одной стороны, эта гайка уже, тут можно трещоточку поставить. И отвертка, чтобы отжать лепестки, которые контрят гайки. Вот. Такой у меня наборчик инструментов. Давненько он уже хороший, но минус его в том, что все выпадает, потому что эти штучки при покупке, обращайте внимание, когда будете покупать. Сами ключи нормальные, но видите, он не держится в пазах. Эти ключи тоже вылетают постоянно. Вы закрываете, когда крышку, все сыпется сюда, и вот это все вот так вот валяется. Это постоянно нужно обратно все складывать. Вот. Ну все, в принципе, я готов. Сейчас выдвигаюсь, где асфальт, где удобно можно подомкрасить машину. Сегодня в Москве солнышко. 8 градусов обещают. Сейчас пока прохладно. Около нуля. Ну ничего, начнем, согреемся. Погнали. Так, ну что, колесо скинул. Кстати, для лучшего удобства советую колесо выворачивать. Резина до упора я вывернул, резина нормально скидывается, колесо все в порядке. Ну вот, в общем, колодки. Нифига непонятно, сколько там чего. Сейчас будем снимать это все. Главное проверить пыльнички на разрывы, смазать их силиконом. Отпустить вот эти контрящие гайки, лепесточки. Вот эти вот. Я уже начал его ковырять. И вот и второй. То есть мы вкручиваем вот этот болт, вытаскиваем направляйку. Вот этот болт, не знаю, видно, ослабляем и скобу поднимаем наверх. Ну, погнали. Так, ну что, ребят, какой износ за 40 тысяч пробега. Это внешняя сторона. Вот так вот выглядит. То есть приличный еще запасик такой. А это внутренняя сторона. Еще больше запаса. То есть да, износ неравномерен. Но в принципе допустим. Можно местами поменять. Но я решил новый поставить, в общем. Так, еще что для профилактики обязательно сделайте. Блин, солнце светит. Я что-то нифига не вижу. Вот так вот. Пальцы. Снимаете вот этот пыльник. Проверяете его на целостность. Внутри палец. Удаляете старую смазку, наносите новую смазку специально для направляющих саппортов. Никаких графитовых, там, медных и прочего не надо добавлять. Добавляйте только спецсмазку. И одевайте обратно пыльник, что верхний, что нижний. Я тут просто сверху намазюкал. Вот, все. Дальше приспособой проверяем еще манжету здесь. Вот эту манжетку на целостность. Пшикаем ее силикошкой. Кстати, силиконом здесь тоже я советую попшикать вам. Вот эти пыльники тоже силиконом попшикать. Резина будет более эластичная и, кстати, шланги тормозные я тоже попшикаю силиконом, раз уж полез. Отжимаем цилиндр, только обязательно откройте крышку бачка тормозухи. Отжимаем цилиндр, ставим новые колодки. Все. Так, ну что, колодочки я поставил, уже успел прокатиться. Сейчас покажу, что
что за фирма. В общем, вот фирма колодок. Хайкью или какая-то Корея. Корейский, но могу сказать то, что они не скрипят, потому что заводские у меня так бывало скрипели довольно-таки пронзительно. Да. Эти же... Сейчас. Эти же прям довольно тихо работают. Их вообще практически не слышно. Ну, не то, что практически, их вообще не слышно, они не скрипят. Мягонько тормозит, все прям отлично. Поэтому, кто рассматривает себе колодки, я рекомендую взять вот такие. То есть на себе уже проверил их. Вот. Стоят они в районе 1000-1100. Я со скидкой за них отдал 900 рублей. Made in Korea написано. В принципе, меня прям они устроили. Что еще осталось по машине сделать до поездки? Это подтянуть ручник. Потому что ручник у меня растягивается. Сейчас я покажу насколько. В общем, смотрите. Вот так вот. Это явно дофига. Там еще есть щелчок. Но я думаю, что это перебор. Обычно по заводу, ну как я читал, там 4-5 щелчков. Здесь уже раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 щелчков. То есть это перебор. Сейчас подсниму, как регулировать, как натягивать сцепление, потому что я это уже делал один раз после покупки. Там есть свои, скажем так, свой геморрой, как его подтягивать. В принципе, сам механизм ничем не отличается там от обычных «Жигулей». Там от той же десятки, девятки, все одинаковое. Но там есть теплозащитный экран. И вот этот теплозащитный экран нужно, чтобы туда добраться, нужно его сначала снять. Вот мы его сейчас и будем снимать. Не, короче, решил я этого не делать. Почему? Потому что... Вот почему. Если я сейчас под машину лягу, я просто весь уделаюсь. Возможно, я это сделаю уже по приезду в Сочи. Там парковочка, найду сухое место, поддомкрачу и спокойно залезу, сделаю. Потому что здесь это просто капец. Куда-то сейчас ехать и поднимать я не хочу. Еще, короче, прикол. Сейчас расскажу вообще просто. Я в последнее время стал замечать, еду на машине, и когда она вот так вот, ну, на ямках, на кочках переминается или через лежачий полицейский переваливается, такой звук, как будто бы что-то открутилось и стучит. Но стучит, знаете, как вот, не как подвеска, да, а именно вот, если сейчас я так вот покачаю, я не знаю, слышите его, нет, вот смотрите. Вот, слышите? Сейчас еще раз. Вот этот звук, если вы его слышали. Такой приглушенный, такой какой-то, вроде как стук. Я думаю, что это такое? Лазил под машину, пролазил внизу машины, посмотрел, может, что-то открутилось. Рычаги, подвеску, все посмотрел. Думаю, ну не может быть подвеска, потому что машина на одном месте стоит, и когда она вот так вот по горизонтали качается, думаю, ну что там может быть, подвеска точно нет. Пружинки, как их, стойки, сайленты, все пересмотрел. Оказывается, все настолько просто. Смотрите, прикол. Если у кого-то просто такой будет вот бачок, и в нем просто водичка издает этот звук. Вот сейчас я качну. Бля, одной рукой не очень удобно. Нормально, да? И просто этот звук передается в салон. Причем ощущение возникает такое, что в натуре как будто что-то где-то открутилось.
Это прикол, конечно, тот еще. Ну и плюс, скорее всего, добавляет еще топливо в баке. Когда бак не полный, оно там плещется и издает такой звук. Ой, это прикол, конечно, лютый. Я офигел. Вот и починили машину. Вообще, на изи. А я думаю, что такое, что за звук? Откуда этот, блин, звук возникает? Оказывается, вот откуда. Ну все, одной проблемы меньше. Тут лазил, искал причину, черт возьми. Причем я еще стал замечать, что он то есть, то нету. Думаю, блин, да что такое? То есть этот звук, то нет этого звука. А все просто. Когда бачок пустой, этого звука нет. А когда в нем незамерзайка залита, он появляется. Все, в общем, одну проблему решили. Ну, в принципе, все, машина готова к поездке. Че там у нас как? Фиг подлезешь. Ну, посторонних звуков нету при торможении, ничего нигде не бьет, не уводит никуда, то есть все в порядке. Жидкость поднялась, уровень поднялся до максимума. Он у меня, когда колодки стерлись, был где-то, ну вот здесь вот, по-моему, вот тут вот где-то был. И сейчас вот эта вот часть, это за счет того, что поршень вдавился в суппорт, соответственно, уровень поднялся. На 17 тысячах я чистил дроссельную заслонку, я снимал. В принципе, делов тут на 10 минут. Вот раз болт, там внизу парочка. Их тут 3 болта всего. Раз, два. И где-то... А, и вон там, вот здесь 3. Снимается элементарно. Единственный момент, когда вы будете снимать в первый раз, то есть, если до вас не снимали, вот эту прокладку, ее, внутри которой стоит, ее можно оставить старую. Но если вы будете во второй раз снимать дроссель, то советую поменять прокладки. Я купил вот такие вот. Они тут, как они называются, комплект уплотнителей ресивера и дроссельной заслонки. Сама дроссельная заслонка, она здесь. Вот это вот самая большая. Ее лучше будет потом заменить, ну, потому что та заводская уже будет дубовая, поэтому на 17 тысячах я почистил. Следующий, ну, вообще рекомендуют каждые там 30 тысяч. То есть я так думаю, на 60, на 50 я еще раз его сниму, еще раз почищу. Лучше это делать почаще, потому что сами знаете, какое качество у нас топлива. Я показывал, в каком состоянии топливный фильтр. У меня в рилсах есть, можете глянуть, в каком состоянии был топливный фильтр на 30 тысячах пробега. Оттуда вытекала черная хрень, а не бензин. Это 30 тысяч, да? Представляете, есть люди, которые не меняют топливник по 50, по 60 тысяч. Что с ним происходит и в каком состоянии находится ваша топливная система, рампа, инжектор, форсунки, да? То есть я просто склоняюсь к тому, что нужно это делать чаще. Я буду менять фильтр каждые 20 тысяч топливный. Меняется он вообще элементарно. 2 защелки, там, купить просто инструмент для съема защелок, он в районе 500 рублей стоит. И проблемы знать не будете с этим. Вот. Лучше так сделать, чем потом мучиться с форсунками и с прочим. Ну, дроссель чистить почаще. Почему? Опять же, да, воздух поступает. Здесь все вот эта вот чернота. Я когда снял на 17 тысяч, он был такой черненький. Не заляпанный, но черненький. Поэтому это тоже лучше делать почаще. Что еще? В принципе, все. ГРМ-ку я проверял. Давайте сейчас открою. Ради интереса проверим, в каком состоянии ГРМ на 40 тысячах. Мне самому интересно. Раз, два, 3, 4 болтика. Откручиваем. И смотрим. Так, ребят, все, снял крышку. Вот в таком состоянии у нас ремень ГРМ.
непосредственно внутреннюю часть. Ну, ни трещин, ни хрена. Ну, на 40 тысячах они не должны появиться по-хорошему. Сам ремень в полном порядке, ни надрывов, ничего не видно. Трещин ничего нету нигде. Все сухо. Никакие сальники. Нигде ничего не подтекает. Вот. Я считаю, что для состояния ремня состояние у него приличное. То есть ему еще ходить и ходить. Я думаю, 1060 он свои проходит. Межсервисные. Ну ладно, 50. Можно на полтинник его поменять. Но никаких трещин, надломов, разлохмачиваний там я не вижу здесь вообще. Состояние, по-моему, отличное ремня. Не знаю, ну, можете написать ваше мнение в комментариях. Нормальное состояние у ремня или нет? Сколько он еще проходит вот в таком состоянии? Вот. Я так предполагаю, что свои 60 он отходит. Без проблем. Причем, если даже, ну, мало ли его оборвет, в этом двигателе клапана не гнутся. Но лучше до этого, конечно, не доводить, заменить его пораньше вместе с помпой. Вот. То есть, как бы, это просто, я думаю, это ржавчина, это просто осадок, видимо, от ремня или от грязи, что это. А, еще такой вопрос, ребят, кстати. Кто из вас пробовал, есть такие кондиционеры для ремня? Я им мазал, обрабатывал только приводник. Абра фирма, баллончик такой. Пшикаешь на внутреннюю часть, и он вроде как продлевает срок службы, смягчает ремень. Вот что вы скажете про ГРМ? Есть ли смысл наносить на ремень ГРМ такие составы? Что-то даст это ему, или это все фигня полная? Вот если честно, я как-то... Приводной еще ладно, окей, но с ГРМом я сомневаюсь, что нужно какие-то... Что это безопасно наносить какие-то кондиционеры специально для ремней на ремень ГРМ. Фиг знает, что-то мне как-то стрёмно, если честно, это делать. Вот напишите в комментариях, делал ли кто-нибудь из вас подобную процедуру и продлевало ли это как-то жизнь ремня, или это все фигня полная, это бесполезно. Вот. Ну, в общем, вот такой вот видосик с заменой колодок, с обзором некоторых узлов. Ну, все, в принципе, что, машина готова. Осталось ее помыть, привести в порядок. Ржавчины нету. Единственное, что есть, это царапин дофига. Ну как, не царапин, а вот если, ну, здесь не видно. Вот видно, вот эта вот сторона. Это какие-то ушлепки открывали дверь. То есть раз, и на пассажирской двери такая же история. Наверное, не видно будет. Ну, то есть стоит машина на парковке, да? Садятся какие-то клоуны и открывают дверь в твою машину. Ну, я считаю, что... Не буду, короче, нецензурной бранью здесь выражаться, но... Козлы, одним словом. Вот, фильтр воздушный тоже я недавно поменял, антифриз уровни. Антифриз я поменяю по приезду. То есть это как раз будет 42 тысячи, 43 тысячи. Я приеду, поменяю антифриз, промывку системы, потому что, ну, все, наверное, знают, что у антифриза есть срок годности. То есть брать и не менять антифриз там по 60-70 тысяч, чтобы у вас потом или откернула печка, или заклинил термостат, не знаю, я считаю, лучше поменять. Вот, и тормозуху надо будет поменять, потому что она тоже, по-моему, ходит порядка 40 тысяч. Ну и, в принципе, все. Вот такой видос, в общем, ребят. Задавайте ваши вопросы. Один подписчик сказал в комментариях, что лучше вот такие штуки заменить, потому что они напитываются водой. Это прям дельный такой совет. Просто... Он сказал снять их вообще. Но я бы их поменял, но на что-нибудь, что не впитывает воду. Никто из вас не менял вот эти вот подушки? Потому что они, разрушаются очень быстро, рассыхаются и напитываются водой. Вот.
Мало ли, может быть, кто-то из вас их менял уже на что-то, там, может, силиконовые какие-то такие есть. Я что-то на Wildberries смотрел, нифига таких не нашел, что-то похожего. Вот. Если будет возможность, напишите, пожалуйста. Ну, в принципе, все. На этом можно заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Грязной рукой вот такой прям. Вот. Подписывайтесь. Впереди будет несколько серий про Сочи. Сниму, какая там сейчас погода. Интересные, красивые места подсниму. В общем, будем на связи. Всем хорошего настроения и всех благ.